всем салют. Ой, добрый вечер. Топа, а что с тобой? Отчапися, Калиласка. От чего отчапища? Не от чего, от кого, от меня. Чому это? Бо мне кривдно, а еще соромно. Нечто с нашим топом здарилося. Ой, так, рассказывай все по порядку. Я теперь николи, ничего и нигде рассказывать не буду. Вот это новина. Як николи и нигде? Ты ж повинен был сегодня на ранешнику выступать. Я и выступал. Ну и як это прошло? Вот эти виды, ёсь, хочу на тебе поглядеть, погонориться. Ёсь, але я их не покажу. Ну а вот мне, самому лепшему щабру? Ником. Топа, так не пойдет. Ты заущады хвалишься, як уся пляскаешь после твоих выступлений, а тут молчишь. Потому что мне не пляскали. Як? Чому? Топа, ну рассказывай. Только мне и больше никому. Что здарилось на ранешнику? Ну, добре, уговорю, расскажу. Только тебе. Ну, и глядачам колыханки вядома. Ой, они обяцают молчать? Обяцают. Ой, тоды слухайте. Я подрихтовал верш. Вышел на сцену, читал его, читал. И забыл слово. Ой. Ой, стави, ой. Я почал спочатку. И только дошел до того места, снова забылся. Ой-ой-ой-ой. Я еще раз поспробовал. Читаю и думаю. Только б не забыть, как там вдали. Только б вспомнить. Вспомнил? Не! Побег худенько со сцены. И все. Поле на ранешники николи не пойду. Ты что, Топа? Детям без ранешников ну нияк нельзя. Ну мне так соромно. Хочется все пораскидать и ни с кем не размовлять. Добрый вечер, деточки мои, любые кветочки. Добрый вечер, дядулечка. Добрый вечер. А что это с Топом нашим? Чому он навод не витается? Есть причина. Он на ранешнику разгубился и забыл слово своего верша. О, вось у чем причина. Топочка, не сумуй. И у меня такое было. Правда? Не может быть. Так, коли я был таким, как ты, Топа, и ты, Чома. Коли вы были хлопчиком. Так. И вы так само переживали. Ой, я навод плакал. Коли вы зараз зусім не боитесь выходить на сцену, читать верши для детей и дорослых. Так и есть. Дам тебе, Топочка, и вам, мои дорогие глядачи, пораду. Слухаем уважливо. Коли вы трапили у такое неприемное становище, как Топа, поспробуйте не плакать и сумовать, а усмехнуться. Усмехнуться? Да. Коли совсем не хочется. Навод тады. Усмешка завсёды допомагая у самой складанной ситуации. А давайте это проверим. Топа, починай читать свой верш. Добро. Верш Нила Гилевича «Снежный дед». Можно? Баста. Кольки шуму, кольки смеху, деда лепим мы со снегу. Задала зима работы, по дворы катили утрох и поставили на плоту. Далее что? Далее я снова забыл, все, як и на ранешнику. Топочка, як я тебе учил? Нос вышей и усмехнися. Ну, вось, чудовно. Отчуваешь, як упевнено свертается. А, саправды? О! Вертается по крыху. А еще можно так сказать. Ой, пробачьте, забылся. И еще. Тогда меня долго все будут дражнить. А то позабывака, а то позабывака. А ты им кулак покажи. Не, кулак показывать не треба. А что тогда робить? Откажи насмешникам так. А, вы все про этот вершик вспоминаете. А я и забылся, что был такий выпадок. И они стишатся. Вядома, им станет нецікаво смеяться, коли ты не переживаешь.
А ты возьми тим часом книжку, да свой верш добро-добро вивучи. І перед тим, як на сцену виходить, ти його прочитай для нас, своїх сябров. Репетиція вельми допомагає. Ой, здається, я вспомнив. Так. О, верш. Так давай читай його хучей. Так. Дед стоит, хоть и без ног, замест рук уткнули палки. В очи в ухалю ковалки, нос чарепок золотыша. Борода шматок кудели, а на лысину надели кош замест капелюша. Ты не про такого снеговичка верш читал? О, и он самый. Ой, неужо меня трымалось? Самым наилепшим чином. Топа, ты молодчина. Ура! А можно я завтра своих сябров в гости покличу и для их верш прочитаю? Вядома. Только попроси сябров, каб и яны свои зимовые сюрпризы подрихтовали. Так, кто это верши, кто малюнки, а я могу зимовые загадки загадывать. А я цікавые мультфильмы. Можно навод один зараз поглядеть. Хочете? Вядома! Куферок чаровный, коли ласка, перенеси указку. Ну, вось. А зараз, деточки мои любые кветочки, час рихтоваться до отпочинку. Тварки мычи, зубки чисти. А як же? Вочки закрываются, сны казки починаются. Доброй ночи! Довгий день, теплий день, отпливає за облоки, синій тінь, сонний тінь, отповзає в кут далекий, збігли зайки всі в рясні, змовкли пташок на носи, і бусли в гнездо сховали свої довгі носи. Баю-бай, баю-бай, вачаняти закривай. Баю-бай, баю-бай, вачаняти закривай. Покрися на росе, потухають зорки з плюшки, гулі все, казки все, похованы под подушки, спять и мышки, и стрижи, спять машины в гаражі, ти так само. Тихенько ляжи, баю-бай, баю-бай, вачаняти закривай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай.